— Пан Аминьевич, доброго дня. — Приветствую вас, рад бачить. Дня. Правда. вас видеть. — Михаил Аткачев, правда». — вас. — Да, да. — В Украине вас шукают, знаете? — Знаю. — У вас... — Секунду. — У вас э, в да. организации... — Минуточку, на... дай уберу наушники. — У нас же есть время, вы же не да, спешите. — Да, все доброе. — Довго шукали вас. — Чего? — Ну, складно. — Чего? — Так вы позвонили да. бы, легче бы нашли. — Да. Вас в Україні підозрюють у створенні злочинної організації відмиванні коштів та впливі на міністра оборони Рустема Умірова. Як ви можете це прокоментувати? Так, давайте весь як-то спектр обсудимо. Як вам зручно? Що ми хочемо построїти? Хочете, можемо просто йти, щоб на Ну, давайте зараз обсудимо. как мы это ток-шоу, это реалити-шоу. Не, не, это Вы просто, просто сейчас меня обвиняете. а не, я, не, мы вас ничего. А я как кажу, как бы... не, не, смотрите, мы ни в чем не чем мы журналисты. Да. Есть ну, Есть официальная на Бусап. Да, да. А, и тому а, ваша позиция потребна по цій Без, якобы... Смотрите, надо разделить на несколько вещей. То есть сейчас же есть, то есть есть большой медийный кейс, угу. правильно? С вашей участием и со всеми остальными большой медийный кейс, который составляет в моем деле порядка 90% процентов, mm -hmm. ну дело, то есть меня обвинили, ко мне приписали, ко меня, ну, то есть медийно меня уже во всех из меня сделали как бы крайнего или обвинили меня виновным. Mm -hmm. И есть юридический кейс. Вот в юридическом кейсе я не очень могу давать комментарии, Михаил, вы mm -hmm. понимаете, потому что он юридический, есть адвокаты, есть, mm -hmm. есть вся история, который, ну, которую ну, я не могу сейчас комментировать. Поэтому mm -hmm. тут будем аккуратны. А медийный, ну что вам сказать, это, мне кажется, крутая работа ваша и всех остальных ребят и там, ну, крутой сценарий, крутой, крутая медиа-атака за последние какие-то года. То есть ну, медиа сегодня сделала весь образ и все. Только То есть вы запрещаете она на бой САП? Я не могу их запрещать. Ага. Они есть, есть обвинения и они есть и там это дело сейчас идет следствие, ага. потом будет суд угу. и потом будем. Ну давайте тогда э, по конкретности. Вы с паном Умеровым встречались у вас в квартире я... на Грушевского, 9 -я. Давайте так. Это да. все, что касается следствия. Мы ага. не будем туда идти. Ага. Ну потому что сейчас рано еще идти. Ну, тут, Окей, да. не касаясь следствия. Да. Вы знакомы с паном Давал Умеровым? Да, да знакомы. Ага. А чи ви, вы с паном також ага. а чи вы Галушенко? Знакомы. И так же общались? Общались. А вы давали кому-то какие-то вкази, Галушенко или Умерову? Просили, возможно... Из то компании, бронежилеты. Смотрите, по бронежилетам там есть большой кейс, я не хочу про него сейчас говорить, потому что это одно из важных аспектов, который будет в моем уголовном деле. Ага. Потому что сегодня же показали часть, ну какой-то отрывок разговора, правильно, кусочек разговора показали. Но не показали весь разговор, правильно? Uh -huh. а, ну, контекст, то есть вырвано из контекста. Показали вот так-то. Uh -huh. Как сегодня удобно воспринимается общество и все. Uh -huh. А как оно было на самом деле, мы это ну, анонсируем же сейчас, господин Железняк, что как будет. То есть еще будет дальше пленки, и посмотрим, что будет опубликовывать. Uh -huh. То есть сегодня, ну вы же как человек, профессиональный журналист, понимаете, что происходит, правильно? То есть меня назначили виновным. И сегодня, ну все ко мне, что хотите. Сегодня... Ну миллион вещей ко мне просто приписывают там, где не то, что я не был, uh -huh. а и не знаю. Например. Ну какие вот все, которые ко мне приписывают, это все приписанные вещи. Так же самое можно приписать и к вам. Но ну, в доме, что в котором приписи? в доме, в котором вы живете, uh -huh. у вас есть количество соседей, uh -huh. и вы с ними пересекаетесь каждый день, uh -huh. ну или раз в неделю, правильно? Uh -huh. То есть можно сказать, что эти все люди, связанные с вами, то-то умер сосед, не... да, умер, ну, э, Миш, э, давайте конструктивно построил разговор. Умеров, ну, вы же знаете, что он не мой сосед. Ага. Я говорю, к примеру, что сегодня можно... Ко мне сегодня лепят все, что хотите. Ага. Всего, чего не было и быть не может, и вообще не вяжется. Но это ага. сегодня приписывают. Ага. И вы в том числе. Например. Я не буду говорить факты, чтобы сейчас не ухудшить свою позицию, и так не очень легкую. Правильно? Ага. Ага. Я сегодня нахожусь в Израиле, я сегодня э, перевез свою семью и нахожусь под большим давлением. Мне...